Перед тем, как отправляться к холодильнику, задай себе эти 3 вопроса. Я бы съела сейчас яблоко? Или все-таки мне хочется чего-нибудь другого? Если яблоко не вариант, то, скорее всего, голод эмоциональный. Вопрос номер 2. Насколько я сейчас голоден от 1 до 10? Где 1– это вообще не голоден, а 10– просто зверский голод. И если получилось меньше 5, то это повод подождать. Третий и самый важный вопрос, что именно мне сейчас хочется. Если хочется какой-то конкретный продукт, то это потребность эмоциональная. Сохраняй и делись в комментариях, умеешь ли ты понимать, какой продукт тебе сейчас хочется.